Внимание! Розыгрыш мечты. Но не этой, конечно, но все ради него. Как вы можете знать из последнего большого ролика, сейчас я активно коплю деньги на новое сердце для своего КамАЗа. И именно поэтому я запустил розыгрыш своей лодки мечты. Это, можно сказать, мой первый проект на ютубе. Действительно моя лодка мечты, и я бы с ней никогда не расстался, если бы не сердце для легенды. Лодка, конечно же, с мотором, она стоит денег. Если вы выиграете в розыгрыше и вам лодка будет не нужна, можно будет забрать деньгами. Все подробности, как участвовать, как поддержать канал и как выиграть лодку, конечно же, в описании под этим роликом, в закрепленном сообщении в моем телеграм-канале и в закрепленном сообщении в моей группе ВК. Всех с Новым годом!